Так, отвечая на вопрос, какой ветер, ну вот, ученик первое занятие купается там, сам красненький, и Марина на парусе отходит от него, потом Петя сам не вижу. Я говорю, да так, значит, ну вот она пошла, вот он встал, вот он поставил, вот, парус дома, типа она разворачивается, он поднимает парус. Для первого занятия это ветер замечательный. С Маринкой пойду катать. Поднял парус и встречает нас на переходе, встречает нас молодец. Клюв, нет, не клюв, стоял. Одной рукой и стоял. Молодец. Отличная тренировка. Пошел Марине навстречу. Так что, друзья, приходите кататься. Вот они друг другу навстречу. Да. Это тут подсказки. Не брать широко и должна быть подсказка. Широко берет гик и не может удержать мощный ветер, который прилетает в центр паруса и валит его по ветру. Потому что парус у него 1,5 раза меньше, чем у Марины. Опять подъем паруса. Направление носа верное. Широко не надо брать. Не надо брать широко. Вот, сделал. Теперь плавненько закрываем. Плавненько закрываем. Вот.